чего все начинается? Все начинается с идеи. Она рождается в голове у одного человека. И если она правильная, добрая и имеет какую-то под собой основу, она тут же обрастает друзьями, помощниками. Верят в тебя и ждут. На трассе ты не одинок, раз надо, поможем все. И так далее. Как родилась идея байк-шоу? Впервые мы увидели байкера, очень колоритного, одного из родителей наших детей. Он приехал на потрясающем мотоцикле, мотобайке, и играл у нас водяного. И когда мы подошли смотреть и разглядывать этот мотоцикл, мы предложили ему, нельзя ли собрать всех друзей байкеров, покатать детей, просто показать эти замечательные мотоциклы. Тебя объятия, ветра по автострадам, байкеры это братья. И это все неожиданно переросло. Оказывается, они сами занимаются, они по детским домам, они работают с детьми, развозят какие-то подарки. И они с радостью все подключились. С помощью активистов мотофорума было создано это байк-шоу, которое мы уже 3-й год проводим, и оно все ширится и растет, и с удовольствием и они к нам приезжают, и мы встречаем их здесь. Горизонтом вдали такой же нелегкий путь. Зачем шлемы наши были, скажем когда-нибудь.